освободили для себя. На автобусе владеть стало это. Снял, он еще не успеет прибежать, так что давайте подсуетимся. Я его пикал там. По-моему, он, короче, там на горе, да, мне кажется, с нами. Я пошел к покрышкам. Да. В лесу вижу, вот прям на 12 часов. А, вижу. Не вижу. Я пошел. Давай. Все, подходим. Еще пройдем там? Снайпер там у нас справа смотрит. Чья граната? Ты стой! Я пойду. Хорошо. В лесу один минус. Еще один за бортом. Пушу его. Убит! Позиции, задачи вы уже играли прошлую игру, так... Его, говори. Так, Роля, я налево. Глубинку. Недалеко. Можно стеарите, да? Не забывайте. Сколько? Примерно людей, так, сколько, да. Сколько пошло? Все, залегли, пацаны, залегли жестко.
Левая сторона ближе к автобусу. Поджимают. Бил? Они все, короче, гору заняли сейчас вон там. И справа подсасываются с болота. Этька, смотри, с болота заходит, скорее всего. В меня стрелял. Там были ребята наши. Не-не-не, вон наши. Вон наши сидят. Я вижу красного там сидит. Сейчас туда. Так, противник. Там точно. А, мертвый.